Всем привет! Сегодня выбрался в поход небольшой. Ну, не знаю, до вечера может быть. Может, немного до... не знаю. По времени, не знаю, до скольки. Прогуляться хочу. Недолго. Собрал со вчерашнего вечера рюкзак. И все, сейчас в 11 выехал, так сказать. Ну, какая-то птица на этом, на коряге вон той. Не пойму, то ли чайка, то ли коршун. Цель моего похода просто прогуляться. Там развести костерчик, кипятить чаю и все. Ладно, еще включусь. Березы в наших лесах — это вообще редкость. Вокруг только клен и тополь. Березы встречаются довольно редко. Ну, короче, редкость очень большая. А комары не любят ждать. Нападают сразу. И вот только сейчас заметил, что сидит. Падла. Две дороги. Одна идет туда, другая туда. Одно скажу точно. Вот эта дорога идет под мост, вот это каную. Вот я и вышел в одно очень интересное место. Ну как вышел? Пришел. Это наш один из лагерей бывших. Почему бывших? А потому что навес, который был за зиму, сдуло. Фу, комаров-то сколько. В общем, вот такие вот дела. Лавочка. Наверное, здесь сейчас и расположимся. Блин, комаров. Ёшки. Ладно, увидимся. Ну, костерчик малёха разгорелся. Отлично. Значит, чаю быть. Кстати, сейчас будем чаек кипятить. Угли есть. Так что сейчас достану котелок. Будем... Так, вода. Отлично. Закройся. Вот. Берем палку. Вот такую вот.
И ставим. Будем ждать, пока вода вскипятится. Ну что ж, прошло где-то минут 5-7, может 10, и вода закипела. Ух, ёшкин кот. Послушайте. Сейчас будет чаек. Так, кружку. Ну, приятного аппетита, скажем так. Чаю заварили. Сейчас попьем. У меня печенюхи с собой есть. Попью чаю горячего. И буду выдвигаться домой. Потушу все. И все. Ну и в сторону дома пойдем. И попили чайку. Теперь тушим костёрчик. Так, кружку я сполоснул. Сейчас зальем еще. У меня еще с собой водичка есть. Главное потушить полностью. Ух, дыма-то сколько. Камеру, думаю, тебе поверну. Так, снимает. Так, а рюкзак-то мой сам где? Понять не могу. А, вон он. Потерял. Вот. Так, чехол от телефона. Это сюда. Так, кружку на карабин. Котелок в отдельную сумку. Я котелок в отдельную сумку ношу, потому что фу, иначе у меня весь рюкзак будет в саже. А это не есть хорошо. Даже больше скажу, это вообще не хорошо, когда у тебя весь рюкзак набит. То есть у тебя весь рюкзак в этом, в саже. Вот. Так, убиваем. Так, вот бы ничего не забыл. Так, снимает? Снимает. Ну все. Сейчас одеваю рюкзак. И... Ой, отдай. Сейчас одеваю рюкзак. И топаем в сторону дома. Может, по пути домой заскочим на эту... под мост. Во, вспомнил. Ну, увидимся. Я вот на эту дорогу. И направляюсь вдоль этой дороги. Эта дорога у меня должна привести под мост. Под наш мост. Так что идем пока что. Время я сейчас посмотрел 12 часов, обед. Пробыл я
часик. Сейчас 12:30, правда. Ну да ладно. Тут еще дорога. Асфальт небольшой. Так, вот она, эта дорога. Сворачиваю. Вот водоем есть. Это если... Вот мы подходим уже. Долбаные комары. Я, наверное, часть пути, наверное, вообще выезжу нафиг. Вот он, короче. Все и зарисовано. Вот там оно и текет. Вот. А вот и Ануй. Вот здесь пескарей. Иногда бывает, ловлю. Ну, нормально, пескари так. Ох, сколько намыло. Коряк. Офигеть. Раньше не было. Ну вот. Намыло. Это настарится. Пройдемся немного по ней. Вернемся вот так вот. И посмотрим. В обед никого не бывает. Ну, я иногда приезжаю сюда в обед, вот на это место. Здесь ловлю. Попадаются чебаки прям хорошие, с ладошку. А то и больше. Это дорога наверх, туда идет. Вот еще одно место есть. Куда дальше не пойду. Вот еще одно место. Вот здесь тоже ловятся. Ну, на этом моменте я хочу закончить свое видео. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки. Может, еще будут видео насчет похода. Ну, походы они всегда будут. Может, куда-нибудь в другое место пойдем. Не знаю точно. Ладно. Всем до скорых встреч. Всем пока.